Как с помощью пера, костей и старых ножниц сделать себе удочку. Как уже говорил в одном из прошлых роликов, мусор — это наше все. На любой реке можно обнаружить завал из коряк, на который без труда обнаруживается моточек лески. Там же, если поискать, можно найти старую кость, которую с помощью камня разбиваем, дабы получить небольшую иголочку. Найденными ножницами обрабатываем эту иголочку до идеала, а с помощью маленького камушка наносим насечку, дабы крючок можно было прикрепить к леске. А птичье перо отлично подойдет в качестве поплавка. Возле берега под камнями находим личинки ручейника, достаем их и насаживаем на крючок. И уже такой снастью можно попытаться поймать какую-никакую рыбу. Правда, справедливости ради нужно отметить, что больше такой крючок подойдет для донки, так как подсекать им практически невозможно. В следующем видео расскажу про крючок из колючки.